Ассаламу алейкум, дорогие зрители! Вы смотрите новости на канале Казахстан Уйгырлары. С вами ведущие новостей Машурва Дильназ и Адиля Мәсімжан. Ассаламу алейкум, hürmetli Қазақстан Уйгырлары каналының көрермәнләре. Сезләрнең алдыңларда еңлыклар бөлүменең жүргүзгүчеләре Адиля Мәсімжан ва Машурва Дильназ. Сегодня в новостях международная конференция «Человек, ученый, педагог». Кайназарда өткән хәйрхаһлык тәдбир. Круглый стол на тему «Историк, оставивший след в Евразии». Мукапат эгисini тапыды. Шухрат Металипов, первый в мире ученый, отредактировавший геном человеческого эмбриона. Уйгыр этномәдәният мәркәзенең Есавет жыгыны булып өтте. Встреча представителей журнала «Ихсан» с читателями. Студентларга хамиле ярдәм бериш фәалияте өтте. Предпоказ фильма «Сила духа». 17 января 2025 года в Казахском национальном педагогическом университете имени Абая состоялась международная конференция на тему «Человек, ученый, педагог», посвященная 70-летию доктора философских наук профессора Аюпова Нурмагомедова Глаждыновича. Инициатором мероприятия выступило Республиканское объединение уйгуров Казахстана. На конференции было представлено 33 доклада ученых из Турции, Узбекистана, Таджикистана, Кыргызстана, Татарстана, Республики Саха, Башкортостана, Хакасии и Тывы. Участие представителей ЮНЕСКО, ИСЭСКО и Международного фонда исследования Тенгри подчеркнуло значимость события и его международный статус. Казахстан представили Казахстанский национальный университет имени Аль-Фараби, Казахский национальный педагогический университет имени Абая, Институт философии, политологии и религиоведения, Казахская национальная консерватория имени Курмангазы и другие организации. Конференция стала важной площадкой для обмена научным опытом, обсуждения вопросов философии, педагогики, а также признания вклада профессора Аюпова в развитие науки и образования. Ищите уйгурские книги, чтобы узнать больше о культуре и традициях? Издательский дом «Мир» предлагает широкий ассортимент литературы для каждого. У нас есть все, от классических романов до великих произведений. Каждый том, который вы найдете у нас, откроет вам уникальные аспекты уйгурского наследия и даст возможность погрузиться в мир искусства и знаний. Мы гордимся тем, что представляем работы как современных авторов, так и классиков, которые вдохновляют и обучают. Наша цель – сделать уйгурскую литературу доступной для всех, кто хочет расширить свои горизонты. Издательский дом «Мир» – ваш ключ к миру уйгурской литературы. Переходите на наш аккаунт, книги уже в продаже. Қазақстан Уйгырлары Җумһуриятлек берләшмәсенең Алмута шәһәрлек Уйгыр этномәдәният мәркәзенең ва Җумһуриятлек җигит башлары берлегенең берләшкән әхбарат мәркәзе хәбәр кылды. 12 январь көне Алмута вилайәте Әмгәкче Казак нахиясының Кайназариясында пидайлар Элеонора Жиева, Асилия Худайкуловаларның оештырышы белән хәйрхаһлык тәдбир үткәрелде. Еза тургыны Руфат Махмутовның игыр агырыкка дучар булып, уның даваланышы өчен хәйлә күп хәрәҗәтне таләп кылындыганлыгы илгәре хәбәр кылынган иде. Мәзкур тәдбиргә кайназарлыклардан ташкыры нахиягә тәвәдән көплегән езлардан килгән кырындашларыбыз ияне топлаш хәрәкәтегә мөмкин кадәр Пал катнашып, бу саваплык эшкә бер кишилек хәссәләрне кушты. Казахстан Уйгырлары Җумһуриятлек берләшмәсенең рәисенең беренче орынбасары Рустам Гаитов, стратегиялык планлаш буенча орынбасары Шавкат Назаров, Казахстан Уйгырларының баш җигит беше Долкун Разиевлар үз нуткыларында мәзкур тәдбирне оештыргычларга чоң миннәтдарлыгын изһар кылгач, нахиядә уйгыр жут җәмәгатьчелекләрен башкарып аткан җигит башларны ва ханым-кызлар намыдан атыган ияне мәбләгләрне тапшырды. 11 января 2025 года в городском доме дружбы города Алматы Бостандыкский уйгурский этнокультурный центр провел круглый стол на тему «Историк, оставивший след в Евразии», посвященный столетию известного историка и литературоведа Тургуна Алмаса. Автор таких трудов, как «Краткая история гуннов», «Уйгурское и якутское государство», «Тюрки» и «Древнеуйгурская литература».
Мероприятие прошло в гибридном формате, что позволило участвовать представителям Республиканского игурского культурного центра, городского игурского культурного центра и Союза Жигит-Пищи города Алматы, политологам, ученым из Казахстана, Турции, Узбекистана, а также СМИ и общественным деятелям. В рамках круглого стола показали фильм о жизни ученого, обсудили его творчество, значение наследия для общетюркской истории и вклад в мировую тюркологию. Труды Тургун Алмаса остаются актуальными, раскрывая объединяющие аспекты истории тюркских народов от Бахчисарая до Кашгара. Қазақстан ұйғырлары Жұмхуриятлік бірләшмесінің Алматы шәһәрлік ұйғыр этномәдәният мәркізінің вә Жұмхуриятлік жігіт башлары бірлігінің бірләшкен ақпарат мәркізі хәбәр қылды. Шайыр халқара Алаш мұкапытының сахиби Жәмшит Рузахунов 75 жылық тәвәллуды харпысыда Қазақстан Жұмхуриятының пәхри язғучысы атығыға сазавар болды. Келешек хаятыға ғаиләви хатырҗәмлек, сағлам саламәтлек вә жошқын илһам тілейміз. Шухрат Металипов – первый в мире ученый, отредактировавший геном человеческого эмбриона. Шухрат Металипов – один из самых влиятельных ученых мира и доктор биологических наук, стал первым в истории, кто отредактировал геном человеческого эмбриона. Это революционное достижение было опубликовано в журнале Nature в 2017 году. Шухрат Металипов родился в Алматы в 1961 году, окончил Тимирязевскую сельскохозяйственную академию, защитил диссертацию в медико-генетическом центре Российской академии наук и продолжил карьеру в США. Его открытия, включая метод создания стволовых клеток, вошли в топ-10 научных прорывов по версии Nature и других авторитетных изданий. Сегодня он возглавляет Центр геномной и клеточной терапии в Орегонском университете и с 2023 года входит в Совет директоров Национальной академии наук Казахстана. 2025 жылы 22 январь күні Алматы шәһәренең Достлык өйдә Уйгыр этномәдәният мәркәзенең рәисе Османжан Оболов хисабат жыгынны үткізді. Жыгында яшларны тәрбияләш бюро азалары белән хәмкарлык һәм Алматыда чыгыдыган гезитларда жуқоры сапада мақалаларны элан кылыш мәсьәләләрне мухакимә кылынды. Шуның белән берлә Османжан Оболов рәислек хезмәт орнында 5 ел эшлегенне тәэкидләп, уныңга яңа лайык намзатны издәшне тәвсия кылды. Бірақ жыгынга катнашкучылар, җөмледән җигит башлары, аяллар киңәшләре ва бюро әгъзалары уның вазифасыны яңа 2 елга узартышны тәвсия кылды. Бу фикер көпчелекнең куллап-куәтлешегә эреште. Мәрасим ахырда мехманлар Османжан Оболовны тәбрикләп, хезмәтләренең техим утлык булышны тиледе. В Жамбылском районе Алматинской области прошла встреча представителей редколлегии журнала «Ихсан» со своими читателями. На этом мероприятии присутствовало более 150 человек, собравшихся с интересом слушать лекции о необходимости соблюдения сунны пророка Мухаммеда в повседневной жизни мусульман. И эти лекции были действительно познавательны. Стоит отдельно упомянуть и тех, кто провели данное выступление в рамках встречи. Ими были устаз Алишер Ташбаев и главный редактор журнала «Ихсан» Ялкон Нурузов. В завершении встречи с самым активным читателем журнала было уделено особое внимание. Им были вручены от имени редакции ценные подарки и грамоты. Жигрим 3 январь күні Абай намыдыке Қазақ Милли педагогика университеті, филология факультеті ұйғыр бөліміде оқидыған студентларға хамили пул тапшырыш мәрасымыға Жұмхуриятлік ұйғыр этномәдәният мәркізінің рәисе, Қазақстан Халық Ассамблеясының әзасы Долқунтай Абдухалил, бюро әзалары Саниям Беширова, Мизангуль Авамисимова қатнашты. Учрышыш жарыянында тәбрик сөз белән Долқунтай Абдухалил сөзгә чыгып студентларга изгү теләкләрне белдерде. Шундакла өз тарафыдан 38 студентка оқыш пулны төләшкә ярдәм кылдыганлыгын тәэкидләде. Сөзге чыккан Санам Беширова укучыларга утуклар тилеп, 2 курсның 8 студентыга оқыш пулны, Мизангуль Авамисимова 1 курсның 2 студентыга оқыш пулны төләйдіганлыгын әйтте. Өз нөвітіде 2-3 курс студентлары 1 курс студентларыны студент қатарға қобыл қылыш мұнасыбеті білән таярлыған көплеген көңілдік номерларыны көрсетті.
Студент қатарыға қошылған оқучылар, ұйыштырғычыларға вә хамиларға өзлерінің рәхметini әйтті. Ассаламу алейкум! Приветствую всех любителей исторической литературы. Сегодня у нас на обзоре книга, которая стала настоящим событием в мире уйгурской литературы. Это исторический роман «Миссия Ходжей». Автор – известный ученый, писатель и публицист Хамид Хамраев. «Миссия Ходжей» – это не просто книга, а первая в национальной литературе гиптология, состоящая из 7 томов. Роман открывает перед нами целую эпопею, охватывающую историю уйгуров с 16 по 19 век. «Миссия Ходжей» рассчитана на широкий круг читателей. Она будет интересна всем, кто увлекается историей и культурой Востока. Этот роман – настоящий кладезь знаний и исторических фактов, которые помогут глубже понять события прошлого. Если вы ищете захватывающую и познавательную книгу, «Миссия Ходжей. Книга первая» – это именно то, что вам нужно. «24 января в Алматы прошел торжественный предпоказ фильма, снятого каналом «Казахстан Уйгурлары». Фильм под названием «Сила духа» посвящен жизни и достижениям известного парапауэрлифтера, участника летних Паралимпийских игр 2020 года в Токио, участника летних Паралимпийских игр 2024 года в Париже, чемпиона мира и абсолютного чемпиона Казахстана Рахмаджана Хамаева. После просмотра фильма прошла встреча с создателями картины, где зрители задавали вопросы и услышали вдохновляющие истории из первых уст. Но каждый может найти ее в себе. Путь Рахмаджана Хамаева – это пример того, как сила воли и стремление к цели способны менять жизнь. Сегодня Рахмаджан делится своим опытом с новым поколением. Его история вдохновляет многих детей и молодых спортсменов начать свой путь в парапауэрлифтинге и поверить в свои силы. Bir engizlik ösmedi. Çoğu kent kitap bir kımdı. Müşka uşkalanla mağdur, müşka memangmayma. Müşka memanda dünya keldim diyen sözlerini işkapçan kımdı. Özü şu dünyada ıntılıp, yaşınız gelip, birden kımız gelip, şunun için yaşap, küçük yıllar hemen ıntıldı. Я посмотрел с интересом этот фильм, и, конечно, по-моему, мать это заложила в его волю, как он сам говорит, мотивацию, и это дало результат не только личный, спортивный, материальный, а духовный результат для всех, для нас. Я посмотрел с интересом этот фильм, и, конечно, по-моему, мать это заложила в его волю, как он сам говорит, мотивацию, и это дало результат не только личный, спортивный, материальный, а духовный результат для всех, для нас. Проделал работы, много было моментов, когда мы друг друга не понимали. Я хочу перед всеми сказать спасибо большое, потому что без вас этот проект не получился бы. Biz diniy sahatdagi odamlar bo'lgandan keyin biz din tarafdan Qur'on hadisdan o'qigan chog'da biz imonning naqadar muhim ekanligini bilamizda. Bu kinoga qarab ishonch bu asosiy. Shu Rahmatjonning ishonchi shunchalik mukammal, shu o'ziga ishonib, shuni tirishgani uchun shu natijalarga yetdi-da. У нас сегодня на мероприятии гость из Турции, бывший советник министра по культуре, господин Фирuz Abi. Özellikle burada annemize rahmet Efendimiz birinchidan Alişir akamni ziyorat qilgandim deydi nashriyatga. Aslida ketmak için biroq akşam benim şu dokumentarli film bo'lishini da'vat qildi. Shu da'vatni qabul qilib peshak keldim deydi. Kinoni ko'rib shundan biz ham hayajonliqda ko'rib o'tirdim deydi. Annesi Uyg'ur so'zlaganda biroz ushandim, ammo o'rischada ushanmadim, ammo kinoda
belgili deydi. Bu vatan dersini ben görüyorum. Bu yerde deydi bu asas yerden kengen dersinde de anısından balısındaki iradesinin şunda sunulmaz irade güçlü imanının çok geleceğini görüyorum deydi. На этом наша программа подходит к завершению. До встречи и до следующей недели. Шуның белән безнең һәптәлек программамыз ахырлашты. Киләр һәптә 100 күрешкәчә һәммәмез аман булайлы.